Здравствуйте, дорогие мои друзья! И сегодня я хочу вам рассказать такую историю, которая произошла с моей ученицей. У девочки 12 лет, и она начала кашлять. Кашляла, в общем-то, выпила кучу всяких лекарств, какие только можно. Врачи прописывали то и сё, и пятое, и десятое. Ничего не помогало. В итоге она поехала с родителями в Волгоград, кажется, Волгоград, да. И там врач рассказал о берадуале. Берадуал. Если у вас или у вашего ребенка ничего не помогает, то вы покупаете ингалятор, капаете этот берадуал, и это 100% помогает. В общем, проверенный способ. Так что всем счастья, здоровья. А дозировку вы можете посмотреть, естественно, в инструкции. Я не буду вас этим грузить, просто скажу, что это очень классное средство. Всем счастья и здоровья. Пока-пока.